Жизнь учит нас многому, если только мы готовы наблюдать и слушать. Я вырос в семье, где уважение к человеку и умение держать себя в руках ценились превыше всего. Мой отец часто повторял: «Не позволяй никому указывать тебе, кто ты и что тебе делать, но и не доказывай этого криком или дракой». Сначала я не понимал, что это значит. Мне казалось, что если кто-то груб со мной, я должен отвечать ему тем же. Но годы показали, это не работает. Грубый человек ищет не правду, а реакцию. Он хочет, чтобы вы вышли из себя, чтобы почувствовать свою власть. И если вы реагируете словами, вы уже проиграли его игру. Я помню один случай, который навсегда изменил мое понимание. Я стоял в очереди в маленьком магазине, когда к нам подошел мужчина, который начал грубо толкать людей, пытаясь пройти вперед. Он говорил высокомерно, даже злобно, пытался унизить людей, которые стояли рядом. Люди начали раздражаться, кто-то уже собирался кричать, но я просто сделал шаг назад, поднял подбородок, посмотрел прямо в глаза этого человека и молчал. Я не сказал ни слова. И знаете, что произошло? Он замер. Его глаза метались, он не понимал, почему я не реагирую. И вдруг он сделал несколько шагов назад и ушел, будто кто-то невидимый поставил ему границы. Он ожидал реакции, а ее не было. В этот момент я понял: молчание может быть сильнее любого крика, если за ним стоит уверенность и самоуважение. Сила молчания в том, что она отражает вашу внутреннюю позицию. Когда мы вступаем в конфликт словами, мы фактически подчиняемся чужой грубости. Мы начинаем играть по правилам того, кто хочет доминировать. А когда мы остаемся спокойными, когда мы просто существуем в своей уверенной позиции, грубость теряет силу. Человек чувствует, что он столкнулся не с врагом, а с непоколебимой стеной. И эта стена — это вы сами. Многие спрашивают: а что делать, если грубость повторяется? Если человек не уходит? Тут важно помнить еще один принцип, который я вынес из жизни. Вы не обязаны терпеть любое поведение ради внешнего спокойствия. Грубость — это сигнал того, что кто-то хочет вторгнуться в ваше пространство. Вы имеете право защищать его, но делать это спокойно, без агрессии. Лично я всегда использую 3 простых инструмента: позицию тела, взгляд и действие. Позиция тела. Держите спину прямо, плечи расправлены, шаг уверенный. Люди подсознательно читают язык тела быстрее слов. Если вы стоите спокойно, но уверенно, грубость теряет свое влияние. Взгляд. Смотреть прямо в глаза — это мощный сигнал. Не злость, не вызов, а именно уверенность. Грубый человек ждет страха или раздражения. Когда он его не получает, он теряет энергию. Действие. Иногда молчание подкрепляется небольшим действием. Например, вы двигаетесь в другую сторону, не позволяя грубости вторгнуться в вашу зону, или аккуратно убираете препятствия на пути. Это показывает, что вы действуете, а не реагируете. Я хочу подчеркнуть, это не магия и не трюк. Это мастерство наблюдения и самоконтроля. И оно работает не только с грубыми людьми. Оно работает и с манипуляторами, и с теми, кто пытается вас запугать. И чем больше вы практикуете, тем естественнее это становится. Еще один момент, который многие недооценивают, это чувство юмора. Иногда молчание можно разбавить легкой улыбкой. Она показывает, что вы не воспринимаете грубость как угрозу. Я часто использую эту технику в жизни. Не шутку злую, не издевку, а спокойную, мягкую улыбку, которая словно говорит: «Ваши слова не трогают меня». Это невероятно действует. И вот что важно. Все это начинается с уважения к себе. Если вы не уважаете себя, никто другой вас уважать не будет. Но если вы вырабатываете внутреннее спокойствие, уверенность и границы, то внешняя грубость становится всего лишь шумом, который не задевает. В жизни я видел, как молчание и спокойная уверенность решали больше конфликтов, чем десятки споров и объяснений. Так что запомните, грубость — это выбор другого человека. Ваш выбор, как на нее реагировать. И чаще всего лучший способ — показать границы молчанием, языком тела и уверенной позицией. Это не только ставит человека на место,
но и укрепляет вашу внутреннюю силу. Вы начинаете чувствовать себя хозяином собственной жизни, а не участником чужой драмы. И в этом вся еврейская мудрость. Мы ценим жизнь, мы ценим людей, но мы ценим и себя. Иногда поставить человека на место без слов значит сохранить уважение к себе и другим, не позволяя чужой грубости разрушить ваш мир. В этом сила, которую я хотел бы передать каждому, кто смотрит это видео. Жизнь — это школа, в которой нас учат наблюдать, анализировать и действовать. Особенно если вы, как и я, выросли в семье, где уважение и мудрость ценились превыше всего. Я часто замечал, что люди, которые ведут себя грубо или агрессивно, вовсе не всегда сильные. Наоборот, за их грубостью скрывается неуверенность, страх или просто привычка пытаться контролировать мир вокруг себя через запугивание. И первое, что я понял с годами, с грубостью нельзя бороться словами. Потому что грубый человек не ищет диалога, он ищет реакцию. Если вы начнете спорить, кричать или пытаться доказать, кто прав, вы уже проиграли. Я хочу поделиться несколькими историями из своей жизни, которые помогли мне понять, как можно ставить таких людей на место без слов, сохраняя при этом свое достоинство и спокойствие. Один случай произошел на рынке. Я стоял в очереди, и передо мной появился мужчина, который начал грубо толкать людей, пытаясь пройти вперед. Он говорил высокомерно, чуть ли не кричал, что мы стоим слишком медленно. Люди начали раздражаться, кто-то хотел закричать или вступить в конфликт, но я просто сделал шаг назад, посмотрел ему прямо в глаза и молчал. Я не сказал ни слова. И знаете, что произошло? Он растерялся. Он не ожидал такой реакции. Его глаза метались. Он пытался найти ответ, а ответа не было. И через несколько секунд он ушел. Грубость, которой он пытался добиться контроля, растаяла, потому что он столкнулся с неподвижной стеной уверенности. Суть здесь очень проста. Спокойствие и уверенность сильнее грубости и крика. Люди подсознательно чувствуют силу и границы. Если вы показываете, что уважаете себя и свои границы, грубый человек теряет влияние, потому что его стратегия перестает работать. Но чтобы это работало, нужно выработать несколько навыков, которые приходят только с опытом и наблюдением. Первый — это контроль над собой. Я видел многих людей, которые в ответ на грубость начинают кричать, краснеют, жестикулируют. И что происходит? Грубый человек чувствует, что добился цели. Вы дали ему реакцию, которую он хотел. Второй навык — умение держать язык за зубами. Молчание — мощное оружие. Но не молчание из страха или смущения, а молчание из внутренней силы. Когда вы смотрите человеку в глаза и молчите, он видит, что вы контролируете себя, и это сразу уменьшает его агрессию. Третий навык — язык тела. В жизни я понял, что люди читают его быстрее, чем слова. Прямая спина, спокойная осанка, уверенные шаги. Все это говорит громче слов. Даже если кто-то пытается вас толкнуть словесно, если ваше тело уверенно и неподвижно, он ощущает границу. Это язык, который все понимают, независимо от возраста, пола или происхождения. Я также хочу рассказать о другом случае, который произошел в транспорте. В переполненном автобусе ко мне подошел мужчина, который начал нагло толкать людей и пытаться пробиться вперед. Все вокруг напряженно взирали на него, но я просто посмотрел ему в глаза, слегка улыбнулся и уступил путь не с покорностью, а с легкой грацией, демонстрируя: «Ты можешь пройти, но мои границы не нарушены». Он остановился, и в этот момент я видел на его лице замешательство. Он ожидал конфликта или страха, но получил спокойствие и уверенность. Через несколько секунд он отошел в сторону, а атмосфера в автобусе изменилась. Это был маленький, но яркий урок. Иногда ставить человека на место значит показать силу через мир и уважение к себе, а не через крик или агрессию. Также важно помнить, что иногда грубость повторяется, и здесь ключевой момент — последовательность.
Если человек видит, что ваши границы всегда тверды и вы не реагируете на провокации, со временем он просто перестает пытаться нарушать их. Я сам это наблюдал много раз. Сначала люди испытывают, потом проверяют, а когда видят вашу спокойную уверенность, они отступают. И это не магия, не хитрость, это простой закон психологии и человеческого уважения. И, наконец, еще один секрет, который я вынес из жизни. Чувство юмора. Иногда можно позволить себе легкую улыбку или спокойную шутку, которая разрушает напряжение. Не издевку и не сарказм, а именно мягкую, уверенную улыбку. Она показывает человеку, что вы контролируете ситуацию и не воспринимаете грубость как угрозу. Люди удивляются, когда видят, что их попытки разозлить вас не работают. А это настоящее мастерство. Все сводится к одному простому правилу. Уважайте себя, держите свои границы, наблюдайте и реагируйте действиями, а не словами, когда это возможно. Грубость — это выбор другого человека, но ваш выбор — как на нее реагировать. Если вы используете внутреннюю силу, язык тела, уверенность и молчание, вы сможете поставить человека на место без единого слова. И при этом сохранить свое достоинство, внутренний мир и уважение окружающих. Эта мудрость проверена временем. Я видел, как она работает в семьях, на работе, в повседневных ситуациях, где нужно уметь держать себя и показывать границы. И именно это я хочу передать вам. Вы можете быть сильными и уверенными без крика, давления и конфликтов. Молчание и уверенность говорят больше любых слов. Применять эти советы на практике гораздо проще, чем кажется, но для этого нужен опыт и внимание к деталям. Давайте разберем несколько реальных жизненных ситуаций и покажем, как именно можно использовать силу молчания, уверенности и языка тела, чтобы поставить грубого человека на место без слов. Начнем с самого простого примера. Очередь в магазине. Представьте, что кто-то пытается толкнуть вас или пройти вперед. Первое, что нужно сделать, это остановиться и не реагировать эмоционально. Многие люди в такой ситуации начинают нервничать, отвечают раздражением или пытаются спорить. Но именно этого грубый человек и ждет. Вы должны использовать молчание как оружие. Просто остановитесь, расправьте спину, поднимите голову и посмотрите на человека прямо, спокойно, но уверенно. В этот момент вы говорите без слов: «Ты не контролируешь меня, я контролирую себя». Часто этого достаточно, чтобы агрессор растерялся. Я сталкивался с этим много раз. Мужчины, которые пытались давить или ругаться в очереди, внезапно замолкали и уходили, потому что столкнулись с неподвижной стеной спокойствия. Другой пример — общественный транспорт. В переполненном автобусе кто-то толкается, пытается протиснуться и при этом ведет себя нагло. Большинство людей начинают нервничать. Кто-то отвечает грубостью на грубость. Но эффективнее всего в этой ситуации действовать через язык тела и позицию. Я всегда держу спину прямо, слегка развожу плечи, смотрю прямо перед собой и уверенно стою на своем месте. Даже если кто-то пытается подтолкнуть меня, я делаю маленький, но уверенный шаг назад, демонстрируя: «Ты не пройдешь за моей границей». Часто это вызывает удивление у агрессора. Он не ожидает такого спокойного сопротивления и теряет интерес к конфликту. Работа — еще одна область, где эти навыки работают прекрасно. Представьте коллегу, который постоянно перебивает вас на совещании или ведет себя высокомерно. В этой ситуации слова иногда только усугубляют проблему. Что работает здесь лучше всего? Спокойная уверенность и контроль над жестами. Когда коллега начинает перебивать, вы просто сохраняете спокойствие, не повышаете голос, продолжаете говорить медленно и уверенно, возможно, делая паузы для акцента. Ваше молчаливое послание: «Я здесь, я говорю, и моя точка зрения важна». Люди замечают такую позицию и начинают уважать ваше пространство и мнение без громких споров. Реальные жизненные ситуации бывают и более эмоциональными. Допустим, кто-то в общественном месте грубо критикует вас или пытается унизить. Первое правило —
Не принимать это на свой счет. Грубость часто говорит больше о человеке, чем о вас. Второе правило – использовать молчание, взгляд и спокойное действие. Например, если кто-то делает негативный комментарий, вы можете просто посмотреть ему прямо в глаза, слегка улыбнуться и спокойно уйти или заняться своим делом. Эта простая комбинация демонстрирует внутреннюю силу и границы. Человек, который пытался вас запугать, получает сигнал, что его стратегия не работает, и агрессия начинает исчезать. Даже в повседневных бытовых ситуациях эти принципы работают. Соседи, случайные прохожие, кассиры, водители. Кто угодно может проявить грубость. Здесь важно помнить, что вы контролируете только себя, а не других. Молчание, уверенная осанка, взгляд и спокойные действия позволяют вам сохранять достоинство и ставить границы без слов. Например, если водитель в пробке пытается подрезать вас и кричит, вы просто держите дистанцию, не вступаете в конфликт жестами и словами, сохраняете контроль над машиной и своими эмоциями. Этот метод работает намного лучше, чем агрессивные жесты или крики, которые часто только разжигают конфликт. И еще один важный момент – последовательность. Эти методы работают только тогда, когда вы применяете их регулярно. Если один раз вы реагируете криком, другой раз молчите, грубый человек будет тестировать ваши границы снова и снова. Но если вы всегда спокойны, уверены и последовательны, люди начинают уважать ваши границы и перестают проверять вас. Я знаю многих людей, которые после первых недель практики таких методов заметили, что мир вокруг них стал спокойнее, а количество конфликтов уменьшилось. Наконец, нельзя забывать про чувство юмора. Иногда мягкая улыбка или легкая ирония может разрядить напряжение и показать, что вы контролируете ситуацию. Например, в магазине кто-то недоволен очередью и пытается вас толкнуть. Улыбка и спокойное движение в сторону показывает, что вы не воспринимаете его грубость всерьез, и чаще всего человек теряет желание продолжать конфликт. Итог этих примеров прост. Не позволяйте чужой грубости управлять вами, не вступайте в словесные конфликты, используйте молчание, уверенность, язык тела и последовательность. Эти навыки применимы в любой сфере жизни, на работе, в семье, в общественных местах и даже в транспорте. Они помогают сохранять внутреннее спокойствие, показывать границы и получать уважение без слов. Когда вы начинаете использовать их осознанно, мир вокруг меняется, а ваша сила и уверенность растут с каждым днем. Подводя итог всему, о чем мы говорили в этом видео, хочу, чтобы вы поняли одну важную вещь. Настоящая сила человека проявляется не в крике, не в словах и не в агрессии, а в способности сохранять внутреннее спокойствие, уверенность и уважение к себе в любых ситуациях. В жизни мы сталкиваемся с грубыми людьми каждый день. На работе, в семье, в общественных местах, в транспорте, в интернете. И это неизбежно. Но грубость другого человека – это не приговор и не повод терять контроль. Это всего лишь сигнал, что человек пытается навязать вам свои правила игры. И именно на этом моменте вы можете изменить ситуацию, не вовлекаясь в конфликт, не опускаясь до агрессии, а используя молчание, уверенность, язык тела и внутреннюю силу. Я хочу еще раз повторить ключевые принципы, которые помогут вам поставить грубого человека на место без слов. Первый принцип – сохраняйте спокойствие. Даже если человек кричит, оскорбляет или пытается запугать, важно не позволять эмоциям управлять вами. Каждый раз, когда вы реагируете гневом или раздражением, вы отдаете человеку контроль над собой. Но если вы спокойны, вы становитесь хозяином ситуации. Второй принцип – язык тела. Прямая осанка, уверенный взгляд, спокойные, размеренные движения – все это передает уверенность без слов. Иногда именно это заставляет грубого человека остановиться и переоценить свои действия. Третий принцип – молчание и уверенные действия. Не всегда нужно отвечать словами. Иногда самый мощный сигнал – это неподвижная уверенность и последовательные действия. Например, вы можете просто уйти из зоны конфликта, занять свое место
Или мягко изменить ситуацию так, чтобы показать свои границы. Теперь давайте рассмотрим, как эти принципы применяются в реальной жизни. Допустим, вы находитесь на работе, и коллега постоянно перебивает вас на совещании или ведет себя высокомерно. Многие люди пытаются спорить, повышают голос или пытаются перекричать грубого человека. Но опыт показывает, что эффективнее всего сохранять спокойствие и говорить уверенно, медленно, с паузами, которые подчеркивают вашу точку зрения. При этом важно, чтобы тело говорило то же, что и слова. Спина прямая, взгляд уверенный, движения размеренные. Вы показываете, что уважаете себя и свое мнение, и грубость другого теряет силу. Другой пример – повседневная жизнь, где люди сталкиваются с грубостью в общественном транспорте, магазинах или на улице. Как часто мы видим людей, которые пытаются протиснуться, толкают других или ведут себя высокомерно. В таких ситуациях важно не вступать в конфронтацию, а действовать через молчание, уверенность и спокойные действия. Если кто-то толкает вас в автобусе, расправьте спину, удерживайте уверенную осанку, посмотрите человеку прямо в глаза и спокойно отступите на шаг или два, чтобы показать границы. Человек часто не ожидает такой реакции, и его агрессия быстро исчезает. Я видел, как именно эти простые действия помогали избежать множества конфликтов и сохранять внутреннее спокойствие в напряженных ситуациях. Особенно хочу подчеркнуть важность последовательности. Если вы один раз реагируете криком или раздражением, а другой раз применяете молчание и уверенные действия, люди начнут проверять ваши границы снова и снова. Последовательность — это фундамент вашей внутренней силы. Грубый человек должен видеть, что ваши границы тверды всегда, а не время от времени. И когда это становится привычкой, агрессия других теряет смысл, потому что они понимают, ваши границы непоколебимы. Еще один важный момент — чувство юмора и легкая улыбка. Это невероятно мощный инструмент, который показывает, что вы контролируете ситуацию, но делаете это мягко и ненавязчиво. Например, кто-то пытается вас толкнуть или сделать резкое замечание, мягкая улыбка или спокойная шутка. Показывает, что грубость не влияет на вас. Это разрушает напряжение, снижает агрессию и укрепляет вашу позицию. Вы словно говорите: «Ты можешь пытаться, но я остаюсь хозяином своих эмоций и своего пространства». Также важно помнить о самоуважении и внутренней силе. Все, что мы обсуждали, работает только тогда, когда вы уважаете себя. Если вы позволяете чужой грубости влиять на себя, никакое молчание или язык тела не помогут. Сила в том, чтобы осознать: чужая агрессия — это их выбор, а ваш выбор — как на это реагировать. Если вы выбираете спокойствие, уверенность и уважение к себе, мир вокруг меняется. Вы становитесь хозяином своей жизни, а не участником чужой драмы. Я хочу, чтобы вы ушли из этого видео с пониманием: ставить грубого человека на место без слов — это не магия, это навык, который развивается через практику, наблюдение и контроль над собой. Начинайте с маленьких шагов, в очереди, в транспорте, на работе. Сохраняйте спокойствие, наблюдайте, используйте язык тела, молчание и уверенные действия. Постепенно это станет вашей привычкой, и вы увидите, как меняется отношение людей к вам, как снижается количество конфликтов и как растет ваша внутренняя сила. И еще одно. Если вам понравилось это видео, если вы хотите получать еще больше советов, основанных на жизненном опыте и мудрости поколений, подписывайтесь на канал. Я буду делиться не только методами, как сохранять внутренний контроль, но и историями из жизни, которые учат настоящей силе и мудрости. Ваш путь к спокойствию, уверенности и уважению начинается сегодня. Используйте эти советы, применяйте их в жизни, и вы увидите, как люди вокруг начинают относиться к вам иначе, с уважением, вниманием и пониманием. Помните, сила не в громких словах или агрессии. Сила в спокойствии, последовательности, уверенности и уважении к себе. Когда вы научитесь этому, вы сможете спокойно и мягко ставить на место грубых людей, не теряя своего достоинства и внутреннего мира. И это настоящая, проверенная временем еврейская мудрость,
которую я хочу передать каждому, кто готов слушать и учиться.